и области. Увидимся буквально через пару секунд. Здравствуйте. В прямом эфире «Вести Ярославля» мы подводим информационные итоги пятницы. В студии Игорь Прохватов И Наталья Ситникова. В начале коротко главные темы. Частичная мобилизация завершена. Повестки больше выдаваться не будут. А часть мобилизованных в регионе сегодня отправилась в Южный федеральный округ для дальнейшей подготовки. Все подробности в выпуске. Один погибший и 6 пострадавших. Печальный итог крупного пожара на территории судостроительного завода. Не обошлось без жертв и в страшном ДТП на промышленном шоссе. Картина происшествия через несколько минут. Велел фотографии на какие-то праздники распечатывать, напоминание, да, что он за всеми за нами наблюдает. ГТРК «Ярославия» при участии первого русского подготовила фильм в память о Сергее Пускипалисе. Где и когда его можно будет увидеть, расскажем. Частичная мобилизация в России завершена. Об этом министр обороны Сергей Шойгу доложил Владимиру Путину. В Ярославской области с завтрашнего дня повестки вручаться не будут. Об этом в эксклюзивном интервью нашей телекомпании рассказал